Одного Драпатова будет мало. Вы вот знаете, как человек спрашивает, а почему у меня цирроз Не надо было всю жизнь пить. Так и по Дропатому 11 лет в Днепропетровской области вообще ничего не делалось в плане ИФС и инженерии. Это ключевое в сухопутных войсках. У нас как такого вообще понять нет инженерных войск. От слова совсем. А в СССР были и понтонные там под дивизии и стройбаты и все остальное. Этого у нас вообще ничего нет. От слова совсем. Эта концепция отсутствует. Поэтому <къех> у нас, у нас на, на эту секунду нет концепции, например, я же говорю, по этим минным полям против пехоты. От слова совсем. Мы их не делаем, потому что это не шляхетно, это не казацкого роду. Ни один дропатый, можно дропата, можно какого-то, я не знаю, другую фамилию назвать, Сушинский, Комаровский там, или еще кто-то, они не помогут, потому что нет концепции. Если Дропатый возьмется за ум и поменять доктрину, у Цирского доктрина махно. Постреляли с тачанки, отошли. Если Дропатый станет осторожным человеком, который 10 раз перестрахуется, то есть шанс. Яркий пример показал, как это делать. Это Суровики на Мелитопольском направлении. Мы этого не делаем, потому что нам за так делать фундаментально. Не будет минирования, не будет постановки минных полей, ничего не будет. И мы там сейчас начали эти снаряды по дистанционному минированию 155 использовать. Там с, они сама ликвидация через 14 дней. У нас должны быть точно такие снаряды выпускать военпром наш в огромных количествах, но без ликвидации. Мы нашу землю должны засеять минами противопехотными, как Камбоджи на ближайшие десятилетия. Если мы хотим спасти часть страны, если мы не хотим ее спасти, вы смотрите, у россиян бронетехника иссякает, но новую Васильевку они взяли. Потому что люди просто ногами идут и их не успевает ловить ни один матьяк. И этого слышать не хотят. За 11 лет на депрессивном направлении вообще ничего не делалось. Ни при этом мармеладном шоколадном, мар, мой мармеладный, я не права. Ни при Владимире Александровиче вообще ничего не делалось. У них вообще полтора года назад Сказать, что нужно рыть окопы, это ты был конченый преступник. Ты был преступник-трус. А если бы была бы куча мин, то вы бы не за счет э, э, людей решали вопрос сохранения ОБС, а за счет мин. Он идет по мине и подрывается. А наш человек курит сигаретку и смотрит в бинокль или в бусоль. А россияне рвутся а у вас его боевое распоряжение видновыты боевую позицию. И опять людей посылайте на штурм, и они идут в расход. И все. <свят> Не делайте ничего, будете писать мемуары США в знании, как президенты Южного Вьетнама. Там же сначала был долго один президент, как Зеленский, а потом они начали по принципу Гайдая, треба перевыборы. Они начали меняться, а потом были президенты по два месяца. Представьте, сколько у гайда было бы денег, каждые два месяца новые перевыборы. Одного неугодного они там, по-моему, убили, ж с помощью ЦРУ. То есть, ЦРУ под, сослали одних под других, и они кокнули, разбомбили дворец. А, все, а вот это убийство президента Вьетнама делал человек, который курировал убийство Кеннеди. Это ЦРУ убивали Кеннеди. Если э, рыжая обезьяна что-то хочет раскрыть по Кеннеди, у меня спросите. Я ну, года 3-4 собирал по курпису эти материалы. Его убили, это был герой э, ЦРУ, который сделал полностью, зачистил от красных Филиппины. Потом он вел эти операции во Вьетнаме и в Корее. И потом занимался убийством Кеннеди. Да. Спрашивайте, я вам расскажу. Не надо ничего рассекречивать. А известно, кто его убил. Свои же убили. Списали на, э, на мафию. Что Если будем перепуганными и будем на войне ж не мысли, не борода вот это, не руны вот эти, э, Бог, Бог солнца в сае, Русь просынается там, не, это все не работает. Вот сколько нас пугали вот эти Кадыра вот этот, э, что на инсулине сидит там. Я, Дон, Дон, я к вам приду, вам три дня. Это не работает. Работает только противопехотная мина и кластерные боеприпасы. Типа случайная утечка вчера была по всем СМИ белым. Запустили, что Буданов на докладе в Верховной Раде сказал, что в Украине там летом крыдык, то что он обычно рассказывал, что ее кирдыка не будет, что кофе в Ялте там, ну везде что, что угодно рассказывал. Что в Мелитополе раз, два, три, четыре, пять вышел зайчик погулять. И потом гур сказали к концу дня, что они этого не говорили. Это прокачка ситуации. Там, когда же нам вакцинируют какую-то заразу, нам ее вакцинируют чуть-чуть. Один миллиметр, чтобы организм боролся. Вот вчера они это объявили и чуть откатили назад. То есть они нас погружают, например, может быть, <coughs> по моделирую подготовку Петя Стайл, Минск, 87 когда будет какое-то соглашение, очень неприятное для нас.